Давайте улучшим строение нашей программы. Чтобы постоянно не копировать и вставлять или дублировать кашель, воспользуемся циклом. Это повторит наши действия несколько раз. Сперва отложим некоторые кусочки подальше и берем блок «Повторить». И здесь изменяем 10 по умолчанию на всего лишь 3. И теперь давайте украдем здесь всего лишь одну пару из 3 и вставим ее в наш цикл. Остальные кусочки выбрасываем. И мы уменьшили нашу программу и сделали из нее что-то попроще. Но тем не менее все осталось таким же понятным и функциональным. Итак, жмем на зеленый флажок и получаем второй и третий кашель. И так намного лучше, чем ранее, правда?